Вот так, гуляли, и тут воздушная тревога. Да? Что делать, если летит ракета? Падать. Куда? Плашмя. На землю. На землю. Ну, надеемся, что сюда ракета не прилетит. Все равно на душе тревожно. Сейчас будем молиться за то, чтобы все ракеты позбивали. Господь, пожалуйста, сделай так, чтобы украинские защитники сбили все ракеты, которые летят в сторону Украины. Или которые только планируют лететь, не допусти их вылета. Чтобы они падали прямо, где там их запускают, в Каспийском море или где. И падали вместе с теми самолетами, которые или хотят нести эти ракеты, или несут. И чтобы те люди, которые пытаются их запускать по Украине, чтобы они покаялись и перестали это делать во имя Иисуса Христа. Аминь. Аллилуйя. Спасибо тебе, наш Бог, за все. Вот такие яблочки красивые. Ну, маленькие, правда, дикие. Но ничего. Ну все, всем желаю счастья, здоровья, любви и процветания. И скорейшего окончания войны. Господь, помоги в этом. Спасибо. С Богом.